и вышел хорошо на перехват. Шаран уже для бровки поля. Ну вот, смотрите, какой момент. Салхи! и гол! Тауфик Салхи на 75-й хвилине. Зривня рахунок спрацювала замена Володимира Шарана. Матч 1-1 матч. 11-го тура эпицентр чемпионата Украины с футболу Александрия Кривбас. Ну здорово разобрались. Вот видите, как временная потеря концентрации футболистов Кривбаса, две, две подряд атаки. И после первой, как будто ликвидировали, и тут же и тут же потеряли мяч. Вот непонятно, ведь был перехват, и вратарь выиграл мяч, и тут же потеряли и снова не сумела э, оборонительная линия организоваться снова. И тут, конечно же, на замахе легко обыграл Лобжанидзе. Конечно, Лобжанидзе должен знать, что Салхи левша и не должен поддаваться на эти финты. тут еще, до мяч Петрова у власне ворота. Еще вот чему чему питание. Ну, как там не было. Дивимось на статистику.